25 февраля. Приехали закрывать зайца. Зайцам сегодня не везет. Вот прошли уже на лыжах, все как положено, с путевками на лыжах. Прошли, наверное, километров 10. Зайцев нет. Ну, коз вот таких. Это уже сегодня, по-моему, 5-е у нас. Да больше. 5. 4 было Причем до речки. все убегали, а с этой мы вот уже, блин, познакомились нормально. Но мы уже минуты, наверное, минут 5 уже, да? Да, мы с ней нормально поговорили, пообещали ее выставить в Инстаграм. То есть, Она согласилась. она согласилась. Она говорит, я красивая коза. Я, говорит, в Инстаграм согласна, да? Вот, позирует он стоит. Нафотались вообще. Миха где-то там сидит в засаде, ждет нас, а мы тут с козой уже минут 15 занимаемся. Вот не знаю, может подмышку взять, к Михе отнести, ну как-то... Чтобы он пофотался с ней. Как-то вроде уже своя стала, уже как-то это... Жалко ее как-то насильно. Вот не значит, по-хорошему поговорим, может с нами пойдет еще. Миха с ней пофотается. Слушай, а мы еще, знаешь, мы ее в ту сторону сейчас отпустим, чтобы еще Михе, а я Михе по рации передам. Да? Что коза нормальная, можно пофотаться.